Как понять? Подожди, а вот это вот вышло, да? Типа, это вышло из-под из-под стены. Ну вот это вот, да? Здесь она была. А, здесь она была. Да, там же А полотенце. ты знаешь, от чего это? А полотенце сушить. Все. Я же его... А где вообще теплый пол? А. И Ну, ему хана будет, я его здесь перережу. ну не специально, а случайно, да? Ну, Случайно. как угодно. А если, подожди, а какой вариант не перерезать его? Знать, где он находится? Как ты будешь? Ты думаешь, они прям тут все четко? Из бетона. Они